Претензии, выводы мэрии о том, что кадастровая стоимость на земельный участок под зоопарком Сафари-парк явно занижена, являются необоснованными и противоречат нормам требований федерального законодательства о кадастре, об определении кадастровой стоимости, ну и, соответственно, поступившему официальному ответу из управления Росреестра. Кадастровая стоимость 1 000 000 000 рублей на земельный участок под зоопарком Сафари-парк город Краснодар была установлена ошибочно. Из данного официального письма Росреестра следует, что еще в 2010 году сотрудникам Росреестра была допущена техническая ошибка. И земельный участок под зоопарком Сафари-парк был отнесен к земельным участкам, на которых разрешено строительство административных зданий, офисных зданий, а также зданий образования, религии, что являлось ошибочным, и, соответственно, ошибочно была установлена кадастровая стоимость в размере свыше 1 000 000 000 рублей. В 2011 году опять была допущена техническая ошибка и была неправильно установлена кадастровая стоимость на земельный участок под зоопарком Сафари-парк город Краснодар. Так как во второй раз земельный участок под зоопарком Сафари-парк относят к земельным участкам, на котором разрешено строительство административных зданий, офисов, зданий религии, культуры. И только даже в январе 2012 года в третий раз была допущена техническая ошибка сотрудниками Росреестра, и в третий раз неправильно определяется кадастровая стоимость в размере около 1 000 000 000 рублей. И только в марте 2012 года, наконец-таки, все эти три технические ошибки были исправлены и установлена кадастровая стоимость согласно требованиям федерального законодательства, а именно в размере 60 тысяч рублей. Зоопарк в городе Москва, это огромный зоопарк, и его кадастровая стоимость составляет около 700 тысяч рублей. Если мы возьмем кадастровую стоимость земельного участка под зоопарком в городе Ростове-на-Дону, здесь кадастровая стоимость составляет порядка 200 тысяч рублей. Но эти зоопарки по своей площади в разы больше, нежели зоопарк в городе Краснодаре Сафари-парк.